Вот он! Ребята! Я не тупая! Видали? Мы смогли! Мы справились, мы зажгли костер. Только... Ну ладно, зато зажгли. Типа он там шепотом на камеру играл с проктолога с матами и рофлами. Фиаско, братан! Да, на самом деле не фиаско, на самом деле. Ура, товарищи, ты... Я зажгла его, почему я здесь? Я до него дотронулась, ёб твою мать. Простите. А ты села? Надо еще и сесть, я думала, достаточно того, чтобы ты потрогал.